Холодні снігові і морозні зими вкрай не любить наша шкіра до холодного повітря. Вона особливо чутлива і майже одразу реагує на некомфортну температуру неприємними симптомами. Передусім сухістю через пересушене повітря в приміщеннях і меншого споживання рідини ніж влітку. Також порушується робота сальних залоз, тому навіть жирна шкіра відчуває дефіцит вологи. Багато жінок помічають, що обличчя взимку має тьмяний вигляд, оскільки процес оновлення клітин у цей період сповільнюється. Часто шкіра червоніє і подразнюється. Це пов'язано із порушенням кровопостачання через перепади температур при попаданні з морозу. в тепле приміщення і навпаки. Через усі ці фактори слід ретельно підібрати косметичні засоби та скоригувати догляд за шкірою узимку. Серед поширених помилок жінок нанесення крему на обличчя перед виходом на вулицю. Від цього шкіра швидко замерзає на холоді та пересушується. Друга помилка повна відмова від зволожуючого крему у холодний період. Мовляв, вода у складі такого крему ще більше морозить та псує шкіру. Крем дійсно слід підібрати більш жирний та поживний. Утім, і зволоження шкірі необхідне, але краще наносити зволожуючий крем на обличчя перед сном. І третя помилка у догляді за обличчям узимку: використання гелів та лосьйонів для мивання, що містять спирт. Такі засоби змивають зі шкіри захисну плівку, що утворює проти холодів та сухості сама шкіра. Тож у холодну пору року надати перевагу косметичному молочку або м'якому безспиртовому лосьйону. И у нас в гостях дерматолог, косметолог Светлана Лысенко. Доброго ранку. Доброго ранка, Светлана, ну вот как мы со сменой сезона в гардеробе все перебираем, так и на полочке с косметикой тоже, готовясь к зиме, тоже часть кремов убираем. Что нужно оставить на полочке? Что мы убираем? Мы оставляем все крема на полочке. мы оставляем и увлажняющие, мы оставляем и питательный крем. Единственная просьба поменять увлажняющий с питательным кремом на зимний период днем мы наносим все-таки лучше более жирную текстуру, а на ночь мы уже можем увлажнять, потому что уже в сюжете было о том, что разговор о том, что в увлажняющем креме содержится большое количество воды. И эта влака, она будет восприниматься кожей неправильно во время морозов. Поэтому лучше все-таки более жирный, более питательный крем использовать днем. А солнцезащитный мы убираем или некоторые из них оставляем все-таки для зимы? Солнцезащитный крем в любом случае остается. У нас SPF будет несколько ниже, но mm -hmm. солнцезащитный крем всегда остается. Если это лыжный курорт, то мы добавляем солнцезащитный SPF выше. Вот и э, что обязательно еще раз обозначим, должно э, присутствовать жирные крема, солнечные э, солнечные солнечный mm -hmm. крем должен присутствовать и практически все производители рекомендуют использовать липидные эликсиры. Это эликсиры, которые нам на основе масел mm -hmm. и которые очень хорошо создают липидную пленку вокруг кожи, которая не дает выветриваться влаги. Вот важный момент тоже. За сколько минут до выхода нужно наносить крем? Зимой рекомендуется э, при температуре до минус 10 – 15 минут, свыше минус 10 – 40 минут. То есть чем выше температура, тем ниже температура, тем больше запас интервал. времени. Так, и э, тоже очень важный момент, э, как сберечь кожу эластичной, увлажненной. Нужно, конечно же, пользоваться масками. И готовить их можно в домашних условиях. Вы скажите, э, какие основные ингредиенты для масок? которые подойдут для любого типа кожи. Классическим ингредиентом для всех типов кожи является овсяная либо хлопья, либо мука. Их можно использовать для любого типа кожи. В зависимости от того, на какой основе вы mm -hmm. это сделаете, соответственно, для такого типа кожи и будет. Если мы говорим о сухой коже, то нам нужно использовать с содержанием липидов. Содержанием липидов это масло, mm -hmm. это молоко. То есть овсянка, заваренная на молоке, mm -hmm. это для сухой кожи. Если мы говорим о жирной коже, то мы тут овсянку завариваем на воде это угу. является основой идеальной основой для любой маски вот у нас есть овсянка на воде это для, для жирной, жирной кожи. кожи и соответственно для сухой кожи овсянка заваренная Варена. на молоке желательно конечно натуральном у бабушек на базаре да конечно обязательно и дальше мы в зависимости от того что мы хотим получить от маски если мы хотим получить просто очищающую маску то вполне достаточно добавить чайную ложку растительного масла угу в маску для жирной кожи и для сухой кожи и пару капель лимона в маску для жирной кожи. После этого мы тщательно размешиваем, размешиваем. И? Получается кашется, Эту кашицу мы наносим на лицо, даем возможность ей высохнуть в течение 15-20 минут. То есть и... Мы не укутываем ни Нет. пленочкой, ни теплым полотенцем? Нет, ничего. мы ничего не укутываем. На тщательно очищенную кожу мы наносим эту маску, тщательно ее втираем и mm -hmm. оставляем на 15-20 минут. После этого, если эта маска очищающая, нам ее желательно аккуратненько пальчиками скатать. Mm -hmm. Если не получилось, ничего страшного не происходит. Мы ее можем mm -hmm. размыть теплой водой водой uh -huh. смыть и после этого мы наносим либо крем по типу кожи, uh -huh. либо мы можем нанести дополнительную вторую маску, которая uh -huh. является э -э -э Маской очень хорошим лифтинговым эффектом обладает. Это семена, льна, которой мы заварили с утра, угу. и мы можем нанести вечером. Это как увлажняющее идет? Это лифтингово, это увлажняющее, это натуральный протеин, который э, э, очень хорошо воспринимается нашей кожей. Поэтому мы ее можем наносить вторым слоем. Угу. Нанесли 15-20 минут, смыли, и после этого наносим крем по типу кожи. Спасибо большое. Очень дуже просто все доступно. І головне, для шкіри дуже здорово зберегти еластичність, свіжість і зволожену мати шкіру це завдяки таким простим рецептам. Я нагадаю, що у нас була дерматолог, косметолог Світлана Лисенко.